солнышко, много сказок знаю я, вас порадуют друзья. Далеко ли близко, высоко ли низко, жил царевич наш Иван. С виду вроде не болван, но у нашего Ивана были явные изъяны. Да вдобавок к тем изъянам вышваляли все Ивана. Голован, Голован, хоть сюда. Бегу, бегу, слушаю тебя. Скучно одному, в соседнем царстве, да и царевна живет. Вот хочу с ней по-соседски подружиться, поди и договорись. Пусть не благодарит, не люблю я это, скромно шибко. Да как же, батюшка, чего ж тебе так не живется? Тебя же так наилюбейшего все ценят, наикрасивейшего все любят, надышаться у тебя не могут. Колыван, чей не понял ты царскую указу, дарим пригласим. Вот пришла беда, откуда не ждали. Дарья-то царевна премудрая. Зачем нам Дарья? Нам Дарья не нужна. Вдруг подружится, да она в него и влюбится. А наш Иван все больше в зеркало смотрится. А уж за царством я приглядываю. Ох, беда, беда. Так вот она, Дарья-то. Не ведаешь. Вот что я решил, что ты будешь моей женой. Не благодари, перевози вещи. А меня-то ты спросил? Эх, глупый ты, глупый. Ты сначала все земли обойди, ума разума наберись. Да пойми, какие парни девушкам нравятся. А уже потом со сватами приходи. Решай. Ну, насмешил. Ой, батюшка, зачем тебе по миру ходить? Ты же у нас и так умный. Далась тебе эта Дашка. Хотел страной управлять, а сделаем-то носильщиком.
Будем опыта личного набираться. Вот что нужно мне понять. Почему все слуги меня любят, а она нет? Так по дороге лихо, всякого можно встретить. Боязно как-то. Вот, слышишь, шум какой-то. Прячься, Ваня.
частей твою. Знаю, что певичным на дороге ну свою. Бубль молодец, горький фит у нас в груди. Рубежом груди великой враг не подходи. Ай, махин,
вечного огня под огромной луной. Темный лес укрывал на зеленой листвой. Я тебя целовал у ночного огня, я тебе подарил. Ни одному не весело, Дарья, Дарья. Если беда, помогу. А если враги, стану горою. А если буран, под снег и ветра закрою. Горе и счастье, я буду опорой, я буду с тобой. Где мы жили? Как мы жили? И печаль. И сегодня каковы? Потому что мы повстречали навсегда. Иван, на силу тебя нашел. Я забыл сказать. Девчонки, у девчонок есть одна слабость, они цветы любят. Благодарю.